Каждый человек имеет право на свободу убеждений и их выражения. Это строка из 19 статьи Всеобщей декларации прав человека. Она частично закреплена в нашей Конституции в разделе «Права и свободы человека и гражданина». Республика Абхазия признает и гарантирует права и свободы личности. Это касается всех сфер жизни и деятельности человека. Особое значение пункт имеет для тружеников СМИ республики. У нас в главном документе страны, в Конституции Республики Абхазия, во 2 главе, признано, гарантировано соблюдение всех прав и свобод, декларированные Всеобщей декларацией прав человека. Это успех, это достижение, это гордость за нашу страну и за нашу Конституцию. Но все ли прописанные в законе нормы соблюдаются? Мы пообщались с коллегами из государственных и негосударственных СМИ и задавали им один и тот же вопрос. На ваш взгляд, соблюдаются ли сегодня в нашей стране права журналиста? Ответы мы получили разные. Сегодня много независимых СМИ, различных интернет-каналов. То есть, если даже у человека, к примеру, есть какие-то сложности с доступом к тем или иным СМИ, неважно, это государственные, негосударственные, там, партийные, то сегодня у него есть возможность, в общем-то, создать свой ресурс и говорить, да, может быть, аудитория будет меньше. Но мне кажется, что все-таки есть возможность человеку выразить свою точку зрения. В нашей республике, я думаю, что сегодня всем журналистам живется и работается легко. Почему? Потому что свобода слова в Абхазии, она соблюдается. Я могу сказать это на своем примере в газете, государственной газете «Республика Абхазия». Но никто не вмешивается в нашу работу, что писать, как писать и о чем, как преподносить. Однако такого мнения, как оказалось, придерживаются далеко не все наши коллеги. Многие из них вовсе сталкиваются в последнее время с произволом в отношении законодательных норм, своих прав на осуществление профессиональной деятельности, даже физическим противодействием. Я все чаще и чаще сталкиваюсь с тем, что чиновники отказывают мне в предоставлении информации, причем не аргументируют свой отказ. Несмотря на закон о СМИ, закон о доступе к информации, мне кажется, что сегодня мои права не защищены ничем и полностью зависят от произвола чиновников. Если чиновник знает законы и считает нужным общаться с журналистом, он это делает. Если нет, то и следует отказ журналисту. Что касается свободы убеждений, то до последнего времени мне казалось, что у нас в Абхазии она есть. Но в последнее время я вижу публикации в соцсетях, я вижу информацию о том, что тех или иных людей преследуют за выражение их мнения, за их убеждения. Эта тенденция кажется мне очень тревожной. Совершенно недавно, в связи с инцидентом, который имел место на Новом районе, наша съемочная выехала, как только мы узнали, что там происходят какие-то события, мы выехали туда, и нашу съемочную группу лишили возможности работать, очень агрессивно реагировали на появление журналистов. И журналисты не потому, что они очень боялись, а прежде всего потому, что не хотели создавать почву для конфликта и провоцировать нагнетание ситуации и так далее, они практически остались без материала. Им не дали даже вытащить камеру, чтобы что-то заснять и так далее. Общие картинки даже сделать и то не смогли. Я уже не говорю о том, чтобы они смогли пообщаться с людьми, которые собрались, чтобы узнать вообще, в чем причина, почему люди собрались, что их волнует, что их беспокоит. Мы не смогли сделать этот материал. Доступ средств массовой информации к сведениям, не носящим секретный характер, это законодательно прописанная норма для нашей республики. В законе четко отражены различные ее аспекты. Был принят закон Республики Абхазия о праве
на доступ к информации, где все очень четко, обстоятельно, все расписано вплоть до того, когда государственные органы власти должны оповещать СМИ, оповещать граждан о планируемых мероприятиях, то есть за сутки. То есть все расписано, расписано обязанности сторон, расписана ответственность сторон за неисполнение. То есть органы государственной власти обязаны информировать общество, обязаны информировать журналистов, через средства массовой информации информировать общество. Вот только на практике эти нормы работают слабо. Исходя из общения с главами и сотрудниками СМИ, прихожу к выводу: проблемы с доступом к информации сегодня в нашей стране есть у всех, за редким исключением. Думаю, что серьезных препятствий для творческой работы, для подготовки и подачи качественной информации все-таки нет. Основная нужная информация, которая вот ежедневно или в течение дня несколько раз информация может насыщаться и так далее, обновляться. С этим у нас опять-таки серьезных проблем нет. А для новостей с информацией, не знаю, я не вижу таких серьезных препятствий. Нет. Я все время работаю с информационной редакцией тоже. Мы каждый день планируем свою работу и прочее. Да, где-то не успеть и так далее, это может быть, но чтобы нам отказали в информации, у нас такого нет, в принципе. Сегодня то, что происходит в стране, я считаю, что это очень серьезный откат назад, и с доступом к информации у нас появились очень большие проблемы. К сожалению, вот все наше законодательство, все наши права, они напрямую зависят от конкретных людей, от личностей, тех, кто приходит к власти. Да? И сегодня я должна констатировать, что с доступом к информации у нас очень большие проблемы на всех уровнях. Тут надо, конечно, разделять две вещи. С одной стороны, с доступом к информации бывает плохо и часто бывало плохо по причине того, что наши чиновники, должностные лица, люди, которые занимаются теми или иными делами, во-первых, они многие боятся СМИ, существует такая вот какая-то вот непонятная боязнь СМИ. Во-вторых, очень часто мы сталкиваемся с тем, что это не профессионалы своего дела, и они не хотят, поэтому они не хотят отвечать на вопросы журналистов. И второй вот показатель, и он очень серьезно характеризует сегодняшнюю ситуацию, это попытка власти закрыться вообще от общества и ограничить общество в доступе к информации. Ну, сказать, что здесь есть какие-то очень серьезные преграды в доступе к информации, я не могу. Другое дело, имея в виду свою работу в рамках информационного агентства «Апснепресс». Но, с другой стороны, иногда действительно мы сталкиваемся с проблемами. И это проблемы не законодательного характера, не юридического характера. Иногда бывает сложно дозвониться до министра. Другому министру звоню, он говорит: я не хочу с вами общаться. А почему? Вы же были там, и на каких-то должностях. Вы же прекрасно понимаете, что это государственная газета. И нам скажите пару слов, никаких там особых секретов не раскрываете. Нет, я не хочу вашу газету и так далее. Мы туда не идем и его не упрашиваем. Но не думаем, что это препятствие для журналиста. Он так воспитан, у него такая этика, и он не знает, что такое печатное слово. Я считаю, что у нас в Абхазии закон о доступе к информации и закон о СМИ работают достаточно плохо. И большинство чиновников просто не знакомы с этими законами.
Приведу совсем свежий пример. Буквально на той неделе я обратилась в Министерство по налогам и сборам, направила им свои вопросы. Они касались декларирования доходов и имущества. Попросила ответить мне, предоставить информацию. Мне было отказано в предоставлении информации. Пресс-секретарь мне пояснила отказ тем, что их смущает, что я работаю на «Эхо Кавказа», так как оно вещает на территории Грузии. Я попросила сослаться хотя бы на одну норму закона, которая позволяет им отказывать мне, абхазскому журналисту, в доступе к информации на том основании, что я работаю в том или ином СМИ. Они не смогли сослаться мне ни на какую норму закона, сказали просто, вот их смущает и все, и они не хотят. Вот эта вот формулировка «наше личное дело», кому предоставлять информацию, а кому нет, говорит о том, что у нас закон о доступе к информации, законы о СМИ не работают, потому что оба закона запрещают отказывать в предоставлении информации, если она не относится к категории государственной тайны, либо к другой тайне, охраняемой законом. А если отказывается, то отказ должен быть мотивирован, в нем должна быть ссылка на законодательную норму и должно быть указание должностного лица, фамилия, имя, который принял решение об отказе в доступе к информации. В своей работе принципиальный и честный журналист всегда пользуется проверенной информацией. Век высоких технологий, бешеной активности социальных сетей, бурно развивающихся новостных телеграм-каналов все сложнее давать своевременные, достоверные данные, официально подтвержденные источником. В помощь журналистам создаются пресс-службы ведомств. Но и тут зачастую мы сталкиваемся с непрофессионализмом нанятых работников, несвоевременностью ответов на запросы, порой игнорированием. И вот эта структура, пресс-служба, которая, в общем-то, создавалась когда-то в помощь СМИ, в помощь журналистам, она сегодня работает в обратную сторону. Она выполняет вот такую странную очень миссию цепного пса, охраняющего своего начальника. То есть она препятствует возможности взять интервью напрямую, она препятствует возможности получить информацию, она затягивает очень сильно процесс. Мы все журналисты, и мы понимаем, что если информация нам какая-то нужна, а это иногда бывает просто какое-то уточнение, чтобы не ошибиться в том или ином материале, это затягивается на неделе. И когда ты получаешь ответ, чаще всего расплывчатый и неконкретный, от той или другой структуры, ты понимаешь, что он тебе уже давным-давно не нужен, потому что ты выкрутилась каким-то образом. Как-то раньше не было такой практики, когда ты звонил министру, чтобы тебя отсылали к какому-то сотруднику, который занимается связями с общественностью, пресс-службой, они отвечали. И если они были заняты, говорили, вы можете там перезвонить через какое-то время, и все-таки отвечали. То есть мы получали информацию из первых уст. Сегодня очень часто сталкиваешься с тем, что тебе говорят о том, что вот позвоните пресс-секретарю, объясните, что вы хотите через него, и получите информацию. Это вполне нормально. Да, в законах и в законе о доступе к информации, в законе о СМИ какие-то такие процедуры прописаны. Но время другое. Это требует такого длительного времени. А сегодня выигрывает то СМИ, тот информационный ресурс, который оперативно даст информацию, причем именно правдивую информацию. Поэтому мы и звоним к высшему руководству. Я не могу позволить себе просто взять какой-то текст из социальных сетей и опубликовать на сайте Апснепресс. Не хватает информации. Объем предоставляемой информации недостаточно. Для того, чтобы журналист получил более развернутую информацию, формы должны быть разные. Недостаточно только информационное сообщение пресс-служб тех или иных ведомств. Иногда нужны прямые контакты между журналистом и чиновником, между журналистом и лицами, которые
делают эти события, для того, чтобы у журналиста была возможность задать все необходимые вопросы, чтобы общество обладало более объемной, достоверной информацией. Вот в начале как-то мы больше ориентировались на пресс-службы, но когда мы увидели, что это тормозит нашу работу, мы уже напрямую начали связываться с чиновниками. Больше через, напрямую выходим, потому что с пресс-службами немного сложновато. Для того, чтобы беспристрастно, безопасно для себя и интересно для читателя преподносить информацию, журналисту важно чувствовать себя защищенным, знать, что его права соблюдаются. Мы поинтересовались у наших респондентов, насколько по 10-бальной шкале они оценивают соблюдение прав журналиста в Республике Абхазия. Если брать 10-бальную шкалу, я бы ушла в другую ее сторону, в минус. Я считаю, что они совершенно не соблюдаются. И сегодня я себя полностью чувствую бесправной. Иногда на все 10 баллов ты получаешь информацию. Иногда где-то до 5 не дотягиваешь. 8. Все-таки 2 балла. 2 балла. Те, которые считают, что этого журналиста не хочу видеть, этого журналиста не надо приглашать. Этот журналист придет, неугодный, так в кавычках, но его не приглашают. Это со стороны чиновника власти, любой власти, это действие неправильно. Что на 5 мы тянем. На мой взгляд, это 3 балла. Может быть, 7-8 баллов. Около того. Подводя итоги, можно сказать одно. Различным СМИ в нашей стране работается по-разному. А значит, законодательные нормы действуют не для всех одинаково, что, по сути, есть несоблюдение принципа равноправия и закона о СМИ. Илана Казамба, Сасрыква Гухава, Абаза ТВ.